Віта, глядачі парламентського телеканалу Рада, це програма позиція про стабілізацію экономики. Говоримо з Олегом Устенком, виконавчим директором Международного фонду Блейзера. Пане Олеже, я вітаю вас Здравствуйте. Україна очікує найближчі дні, буквально на початку березня отримати черговий транш МВФ у розмірі 4,8 мільярда доларів. На вашу думку ці міжнародні кошти наскільки сьогодні зможуть оздоровити українську економіку? Я думаю, що однозначно ці деньги нужны були для української економіки. Чому нужны, тому що у нас велике количество виплат йде на протяжении этого року і частний сектор гроші деньги по своїм внешним долгам. І українські держави. государственный сектор должен возвращать деньги. Кстати сказать... То, э, то, для... то есть, перед эти деньги пойдут на выплату боргов? Э, эти деньги пойдут на пополнение э, наших золотовалютных резервов и тоже часть этих денег пойдет на перекрытие или на покрытие дефицита государственного бюджета украинского. Э, но дело в том, что в этом году мы должны были вернуть порядка финансовая потребность, вот по нашим оценкам первоначальная была э, порядка 25 миллиардов долларов. Возможно, что деньги, которые зайдут от Международного валютного фонда на протяжении этого года, это будет сумма около 10-12 миллиардов долларов. Так, Опять-таки это наше базовое предположение, которое мы выставляем в Международном фонде. Ну, программа разрахована на 4 года. Программа и на 4 года. Предполагает 25 миллиардов долларов. Программа предусматривает, кстати сказать, 17,5 миллиардов долларов. Вот эти 25 миллиардов, о которых говорят, это дополнительный ресурс, который мы можем э, получить на протяжении этого года от э, других финансовых институций и от индивидуальных, и правительств индивидуальных стран. О чем идет речь? Речь идет о том, что на протяжении вот, действия этой программы есть 17,5 миллиардов, а есть еще дополнительный ресурс, который разблокируется для Украины как раз из-за того, что начинается работа э, программы международного валютного фонда. Не стоит думать, что это колоссально большие деньги. Кстати сказать, 17,5 миллиардов долларов мы оценивали изначально вообще э, потребность Украины в деньгах от МВФ на этот год где-то на уровне 17-18 миллиардов. А Только на, на рик на 15. Да, риг. мы рассчитывали, что это будет в пятнадцатом году, а вот вышло так, что мы эти деньги получаем на четыре года. Поэтому опять-таки базовое предположение, с которым мы работаем в фонде Блейзера, состоит в том, э, что большая часть или львиная доля вот этих денег идет на протяжении этого года для того, чтобы перекрывать нашу потребность во внешнем финансировании. Программа очень жесткая на наш взгляд, очень жесткая в том Маете плане. на увазе самоумовое выполнения, что потребно изменить. Я имею в виду и то, что денег маловато и то, что жестко надо будет быстро проводить реформы. И речь идет и в реальности по поводу реформ, и речь идет по поводу того, что вот то, что трактуется в третьей части сотрудничества с Международным валютным фондом, есть три глобальные позиции, которые там оговорены. Это гибкое курсообразование, очевидно, мы находимся в зоне гибкого курса образования. Вторая проблема, которая обсуждается, это вопрос, связанный с дефицитом системы государственных финансов. И третья проблема, которая обсуждается, это проведение структурных реформ в Украине. И речь идет прежде всего о борьбе с коррупцией. И речь идет о дерегуляции бизнеса, и речь идет о э, изменениях в судебной системе, и речь идет по поводу реформирования системы государственного управления. То есть, к сожалению, или, может быть, к счастью, мы должны будем быстро проводить эти реформы. В противном случае выжить вот на такого рода деньги нам не удастся. Аналежа, внучка вот, курсу утворення. Сегодня мы бачим уже курс доллара ну, 26 гривнів за доллар. Что буде далі? Які ваші прогнози, які очікування і у випадку, коли ми все-таки отримаємо ці гроші МВФ, на яку скажем так планку можно будет спустить варти из доллара. Ну я считаю, что то, что мы видим сейчас, это в реальности рынок находится в такой высокой зоне волатильности, он пытается нащупать какое-то равновесное состояние. Он только поднимается, это правда, только вот. шукая высоту. высота. Правда, но мы вправе с вами ожидать, что такая ситуация будет продлена достаточно длительный период времени, до того, пока Украина не получит первые деньги Международного валютного фонда. Как только в страну зайдут деньги от Международного валютного фонда, мы вправе ожидать с вами коррекции вниз а, с точки зрения курса. На э, коррекцию? С самого начала это будет первоначальная, может быть, незначительная коррекция, но эта коррекция сделает то, что волатильность, вот эта такая резкая колебаемость на рынке, она уйдет. какой период. Э, она уйдет на на, на даже если она уйдет на две недели, эти две недели дадут возможность экспортерам заводить тогда свою выручку. И вот основное, что повлияет потом на курс, это не только деньги МВФ, а это повлияет еще завод нашими экспортерами выручку. Если вы находитесь в положении экспортера, когда вы видите каждый день девальвирующую гривну, она уходит с отметки 20, переходит в отметку 23, доходит до 26, даже до 27 гривен за 1 доллар. Понятно, что общее ожидание состоит в том, что надо подождать. И экспортер в данном случае не действует, как обычный торговец э, товарами. В данном случае он скорее финансовый игрок. Вот на таких волатильных рынках э, экспортеры становятся финансовыми игроками. Для них важно не пропустить момент, когда курс достиг своего пика. Для того, чтобы на этом пике сбросить эту валюту, которая у них есть на руках, они ее заведут в страну. А когда ты заводишь валюту в страну, то, очевидно, ты давишь на курс. И поэтому мы вправе ждать с вами э, корректировки курса. Я бы не удивился, если произойдет корректировка курса до отметки 2020 3. То есть, Мне кажется, это очень вероятностный сценарий. Но опять-таки это не может произойти быстро, и экспортеры не заведут свои деньги до того, пока не, пойдет, не начнется стабилизация на рынке. А стабилизация на рынке валютно может начаться только после того, когда мы получили деньги от МВФ. Более того, позитивными сигналами, дополнительными, которые будут влиять на курс, будут сигналы, связанные с тем, насколько успешно будет украинское правительство в реструктуризации своих внешних долгов. Они уже инициировали процесс реструктуризации евробандов. На руках 17,5 миллиардов долларов за границей находятся украинских евробандов. Их будут пытаться реструктуризировать. Частный сектор будет пытаться реструктуризировать свои долги, потому что на руках у него больше, чем 100 миллиардов долларов долга. Он попытается как можно больше реструктуризировать. Опять-таки, рабочее предположение, с которым мы, э, которым мы сейчас пользуемся в Международном фонде Блейзера, состоит в том, что где-то порядка 5 миллиардов, как максимум, ему придется отдавать внешним рынкам. О 10 миллиардах, которые мы обсуждали раньше, наверное, вряд ли будет идти речь. И тут тоже надо понимать позицию наших кредиторов или кредиторов наших украинских частных компаний. У них есть фактически две альтернативы. Либо они примут корпоративные дефолты украинских компаний. Для нас это плохо, но для них это тоже плохо. Для них это плохо, потому что а что делать им? Им надо будет зафиксировать убытки в своих финансовых книгах, а если ты фиксируешь убытки, значит, ты должен дать дополнительный капитал. И не факт, что тот дополнительный капитал для своей собственной материнской компании где-нибудь в Вене или в Берлине или во Франкфурте, что это будет лучший выход для них, чем сказать, что мы реструктуризируем долги. То есть это не шантаж, но это своего рода такой вот альтернативный сценарий для инвесторов, для кредиторов. Либо они принимают наши корпоративные дефолты и списывают сейчас, все ставят себе в убытки с последующими претензиями, которые они будут предъявлять к украинским компаниям, украинскому частному сектору, либо они идут на реструктуризацию долга. А Взагалом уникнуть дефолт в Украине удастся за рахунок всей международной поддержки? Я думаю, что только очень активные действия со стороны украинских властей в плане реструктуризации долга, в плане не разговоров, а реальной борьбы за выживание, в плане снижения дефицита государственного бюджета, в плане борьбы с коррупцией. Почему так важно и почему так много ставят этот вопрос иностранцы, тем более Международный валютный фонд? Да большая часть фактически и кредиторов, и инвесторов украинских, и международное сообщество. Почему они говорят по поводу коррупции? Потому что представьте себе, что в условиях Украины 50% ВВП распределяется или перераспределяется через наш бюджет. Когда у тебя есть такого высокого уровня перераспределения, зная, что Украина коррумпированная страна, потому что это ни для кого не новость, если вы посмотрите, например, индекс Transparency International, наиболее уважаемая организация, которая занимается изучением коррупции, вы видите, что Украина всегда была в хвосте списка. Мы всегда были высококоррумпированной страной. Если предположить, что по крайней мере 10% съедаются вот от этого нашего бюджета в виде различных коррупционных схем, то речь идет о том, что если вы ликвидируете уровень этот коррупции разгульной, который есть, например, уберете эти 10%, которые воруются через различные схемы, через государственный бюджет, то получится, что вы сэкономите как минимум пять процентов странового ВВП. 5% ВВП страны можно сэкономить. Представьте себе, что затягивание поясов, которые надо сделать, можно сделать чуть меньше. Да? Может, их надо будет затянуть, но вот это затягивание будет чуть меньше. Экономия 5%. Речь идет по поводу того, что МВФ говорит о том, что вы должны снизить дефицит системы государственных финансов с той отметки, которая была в прошлом году на уровне порядка 12% до 8%. Представьте себе, что вот это снижение на 4% пункта 12 минус 8 Можна легко достичь, если ти убираешь коррупционные схеми, которые є в бюджеті. І це при том, що базовое предположение, вот о котором мы сейчас с вами говорим, это то, что що не выводятся через различные коррупционные схемы порядка 10 вот этих расходов. А ведь это, возможно, и більше пане Олеже, загалом МВФ для того, щоб отримати черговий транш виставляє ряд вимог, які має Україна виконати, і зокрема підвищення тарифів, значне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, електроенергію і газ. На вашу думку, які із зазначених вимог Україна повинна виконати все стовідсотково чи будуть переглядатися якісь ті чи інші моменти? в реальності і в ідеалі я би бачив ситуацію більш жорсткою. Но жесткость с изменением логики. Ну вот э, вчера была обнародована вот эта часть соглашения с, с Международным валютным фондом об увеличении тарифов на газ на 280%. И на тепло на 66%. Да, заметьте, что увеличение на 280% это фактически не в три раза, как вчера интерпретировали украинские медиа, э, а увеличение на 280% на 280, что 100, есть 100 стоило 100, должно стоить 380, то есть речь идет об увеличении фактически в 4 раза, то есть это тоже надо э, понимать, да, то есть на, в точка 8 десятых раза, то есть фактически в 4 раза идет увеличение. Но, к сожалению, я думаю, что это... Это правильная логика, если ты пытаешься снизить дефицит, государ... э, дефицит финансов самого НАК нефтегаза. Но мне кажется, что более была бы правильная логика. <coughs> это шок одноразовый серьезный шок. Но если ты делаешь одноразовый серьезный шок, доводишь э, выводишь НАК нефтегаз в бездефицитный уровень, это значит, что ты должен сделать тарифы точно такими. Uh, как покупает газ Нак нефтегаз. Если газ НАК нефтегаз, э, Нак нефтегаз покупает газ по цене, там, скажем, среднеизвешенной на протяжении этого года, ну, скажем, 300 uh, долларов, это значит, uh -huh. что 300 долларов за тысячу кубов должны платить все потребители. Вопрос а потребители конечно, не могут этого сделать в большей своей части, особенно если речь идет о населении. Почему? Потому что девальвация, которая была там с уровня 8 до уровня 25, это уже была очень серьезная девальвация. Инфляция, которая была в прошлом году на уровне 25%, это тоже инфляция, которая снизила доходы населения. Поэтому правильная логика была бы, сначала, сначала перебрасываем дотацию со стороны НАК нефтегаза на население, учитывая, что большая часть населения будет нуждаться в социальной защите. Фактически, мы будем дотировать... То идти мова, идти, идти про сближение, власне, килькости семей, которые потребуют этих Точно. дотаций? правильно. И в конце концов, можно предположить, что и 90% украинских семей будут э, требовать дотации. Но проблема состоит в том, что если ты перебрасываешь дотацию на население, ты все равно экономишь деньги. Потому что ведь НАК «Нефтегаз» это же не простая прозрачная структура, в которой мы четко понимали, как движутся деньги, через какие каналы движутся. Более того, мы же не уверены в эффективности использования денежного ресурса на нефтегазом, то есть... Там возникает масса вопросов. И рабочее предположение состоит в том, что если в прошлом году Нак нефтегаз был дефицитной организацией, имел дефицит 7% ВВП, колоссальный дефицит. Не многие страны имеют подобного рода дефицит, как одна взятая отдельно государственная или там квазигосударственная структура Нак «Нефтегаз». То есть фактически ты убираешь дефицит оттуда. Возможно, он у тебя формируется, и возможно, он у тебя будет большим, но он должен однозначно быть меньше, чем те 7%. Например, Датируя полностью свое население за увеличивающуюся цену на газ, ты в конце концов сэкономишь как минимум 2% ВВП за счет только этого действия. Поэтому в общем-то в идеале я бы видел сюжет развития такой НАК нефтегаз бездефицитный. Тарифы подняты до абсолютно рыночного уровня. Забыть про НАК «Нефтегаз». Его никто не должен датировать. Я не хочу, и большая часть экспертов не хотела бы, чтобы э, деньги налогоплательщиков съедались через непонятные, непрозрачные схемы в государственных предприятиях с отвратительным менеджментом, э, со всеми присущими э, государственному управлению, особенно старому советскому управлению там, моментами. Датируйте население. Датируйте население, вы сэкономите здесь деньги, а, сделайте прозрачными а, вопросы, связанные с государственными закупками, тоже сможете высвободить серьезный денежный ресурс. Тогда да, надо будет затянуть пояса. Ну, вот эта степень затягивания она будет гораздо меньше. Поэтому в общем-то я бы ожидал, что э, действия должны были бы проходить еще быстрее, еще драматичнее, и шок должен быть все-таки шок должен быть одноразовым большим. Ты не можешь заставить э, жить нормально потребителя, и это уже из области просто обычной экономической теории. Сложно верить в то, что вдруг у тебя возродится, например, внутреннее потребление в стране, когда твой народ, когда твои потребители внутренние просто живут в условиях шока, они ожидают растянутый во времени шок. Сегодня на, в три раза увеличивают или в четыре раза увеличивают э, тарифы на газ. Завтра еще дополнительно увеличат, послезавтра еще и ему сложно строить свою стратегию. Одноразовый шок, который произошел, для него был бы гораздо более выгоден. Тем более, что не он бы за это заплатил. Все равно должно будет заплатить большую часть денег государства. Речь идет о том, что мы сэкономим вот эти деньги, которые непонятно как движутся в НАКИ, которые, я не хочу сказать, действуют, идут через коррупционные схемы, но как минимум неэффективно пользуются. То есть одноразовый шок, мне кажется, был бы лучше. Поэтому вот и такое серьезное требование насчет реформ, вот почему такое ограниченное финансирование мы получаем от Международного валютного фонда на этот год. 17,5 миллиарда вся программа, ну извините, наша предыдущая Стенбаевская программа была тоже 17,5 миллиарда. Если мы уже говорим миллиарда. про расширенную программу. Правда. Единственное, что вот очень большие переживания есть у меня, это переживания такие традиционно для Украины. Украина, как и часть других стран, которые начинали сотрудничество с Международным валютным фондом, всегда использует Международный валютный фонд как флаг. И это, в общем, правильно. Это флаг, которым ты можешь размахивать. Это флаг, который дает э, дополнительную уверенность кредиторам твоей страны дает все-таки какой-то позитивный сигнал твоим инвесторам но проблема состоит в том что начав программу с международным валютным фондом очень многие страны греция например аргентина украина португалия они пытались, Болгария, Венгрия прошлого года, пытаются остановить программу, когда дело доходит только до каких-то очень серьезных вещей, которые не популярны, и их не очень хочется правительству делать, потому что правительство это политики. Они использовали несколько траншей от МВФ, а вроде бы чуть-чуть улучшили ситуацию на какой-то период времени. Для них открылись внешние рынки заимствования капитала. Они просто огромной толпой бросились на эти рынки заимствования капитала, начали одалживать там а дальше уже хоть трава Я не растет. Украина должна занять позицию? Я думаю, что Украина и Международный валютный фонд к отношению к Украине должны занять достаточно жесткую позицию. И одни, и другие. Наша сторона украинская и Международный валютный фонд должны жесткую позицию. Реформа сделано, получены деньги. Еще один шаг сделан, еще раз получены деньги. Не дать возможности ни в коем случае сорвать эту программу. Программа нужна нам, она не МВФу не нужна. Неправильно толкует ее очень многие здесь в Украине, что на нас давят. Но скажите, у нас нет в реальности другого пути, развития, как если мы попытаемся жить по тем средствам, которые у нас есть. Но невозможно жить бесконечно длительный период времени в долг. Более того, конечно, мы набираем долги. Конечно, программа с МВФ – это долги и деньги, которые мы берем дальше, которые вроде бы как привязаны к программе МВФ, вот эти 8 миллиардов, которые мы в этом году получим. Это что же не финансовая помощь, это кредитный ресурс. Мы его берем на время и возвращаем с процентами. Пусть даже 3%, но это, это мы возвращаем проценты за использование этих денег. То есть нам надо платить за использование ресурса. Но нам важно, поэтому еще тем более важно, что нам надо заложить основы долгосрочного экономического развития, расчистите коррупцию, уберите ее, дорегулируйте бизнес, сделайте судебную реформу и проведите реформу системы государственного управления, то, что будет поддержано и бизнесом, и населением. І сюди рікою потікуть гроші. пане лише дивіться, Така ситуація. Ми залучаємо міжнародні гроші, беремо в кредит так? для того, щоб поліпшити ситуацію, стабілізувати економіку і власне валютний ринок в Україні. Але разом з тим українці пересічні громадяни знаходяться у стані шоку, тобто в чомусь виграємо, в чомусь програємо. Це потрібно. обязательно. Ну, Иного выхода не ну, есть есть другой альтернативный выход. Давайте не будем сотрудничать с международным валютным фондом. Но тогда должны быть готовы к тому, что объявим э, огромное количество дефолтов корпоративных как минимум дефолтов. Э, отвечать по долгам государства будет крайне сложно. Придется объявлять дефолт либо широкомасштабный, либо по части заимствований. И э, что самое основное при таком раскладе. Если предположить, что мы не собираемся делать реформы, тогда надо быть готовыми к тому, что вот этот даже сниженный дефицит государственного бюджета 8% ВВП, его же надо как-то фондировать если на внутреннем рынке денег не будет, а на внешнем рынке вам при отсутствии программы с Международным валютным фондом никто вообще не даст деньги, тогда надо готовиться к тому, что надо включить печатный станок в высокоскоростном режиме и раскрутить инфляцию времен Кравчука 10 тысяч процентов. Мы согласны на это? На самом деле, очень коротко, до чего готовиться украинцам на цей 2015 рік? Я думаю, что 2015 год будет очень сложным в плане экономики. Но его можно пережить. Особенно можно пережить, если мы протянем руку тем, кто реально с собирается проводить реформы в стране. Не критиковать. Каждую реформу отдельно взятую, конечно, можно критиковать. Но задача состоит в том, чтобы попытаться вывести экономику на более устойчивый путь развития. И я вас уверяю, что тогда инвестиции будут заходить сюда Просто рекой. Почему? Потому что основное условие, если у тебя улучшился инвест-климат, а стоимость активов близка к нулю, что, в общем-то, в Украине сейчас так и есть, и война на Востоке на это повлияла, и вроде бы неподвижки, которые были или неактивные, как угодно называйте, с реформами, они заставят инвесторов зайти тогда на этот рынок. И тогда мы можем с вами будем говорить в будущем о том, что надо предпринимать для того, чтобы не было резкого, например, укрепления гривны, потому что это тогда снизит наши конкурентные преимущества на внешних рынках, потому что мы экспортно ориентированная страна. То есть вообще позиция поменяется, обсуждение. Но для того, чтобы это произошло, надо что-то сделать. Само так просто с неба ничто не упадет. Зрозумело. Дякую, Олег Устенко, виконавчий директор Международного фонда Блэзера, был гостем нашей студии. Дякую, что были с нами. До встречи в эфире.